Здравствуйте, друзья! Всех рады приветствовать на проекте Печи Горбунова. Сегодня мне выдалась большая честь снять этот ролик вместе с Георгием Михайловичем. Мы сегодня приехали сдавать объект, и у нас есть уникальная возможность показать нашим любимым заказчикам, как правильно пользоваться, как правильно растапливать и использовать отопительные современные приборы. Вот у нас есть уже печка, мы ее смонтировали, мы уже заложили дрова. Георгий Михайлович, расскажи, пожалуйста, как правильно пользоваться, как правильно растапливать печку, чтобы она корректно работала, не коптило стекло, ну и все нюансы. Всем привет! В общем, что у нас за прибор? Это Rise Vivo 120 серии в цвете черный с металлической дверцей. Чтобы правильно растопить печку Rise, что для этого нужно? Во-первых, правильно подобранные дрова, это в основном береза камерной сушки желательно, то есть это 10-15% влажности. На первую растопку желательно укладывать только мелкие лучинки. Ну, здесь у нас все подряд уложено, ну, в принципе, я думаю, все будет в порядке. Также сверху мы уложили наши фирменные роллы, они дадут быстрое схватывание огня. Так, берем наши спички фирменные. Берем наши фирменные роллы и спички. И начинаем зажигать печь. Так, берем и каждый ролл поджигаем. Так. Скажи, пожалуйста, дверку лучше сразу закрывай до конца? Дверку именно в этих печах обязательно первую закладку, ну, минут 10-15, а лучше вообще полную первую закладку держать приоткрытой. То есть ее, пока печь не вышла в рабочий режим, закрывать ее нельзя, иначе она будет вся черная. А извини, пожалуйста, то есть мы поняли, что при растопке, то есть такие современные печки, лучше не закрывать дверки для того, чтобы не коптило стекло. Это связано с этим? Да. Поясни, пожалуйста, что такое рабочая температура в камере, что ты имеешь в виду? Рабочая температура в камере это температура, при которой начинают работать все режимы подачи воздуха правильно. То есть как мы можем определить этот режим? Этот режим обычно наступает после 20-30 минут полной, ну, интенсивной работы печи, дров, да, может при открытой дверке, просто при закрытой дверце, но с открытой поддувалом, да, в зависимости от печи. Еще один момент, как отличить, перешла ли печка в рабочий режим. Задняя стенка из вермикулита должна быть вся оставаться чистой. То есть при растопке она в любом случае закоптится немного, то есть задняя стенка. То есть я правильно тебя понимаю, даже если у нас стенки из вермикулита чистые, мы сейчас вот за счет того, что положили березу, у нее есть кора, и все равно будет сажа, да, и задние стенки у нас прикоптятся. Да, да? тут неизбежно они все равно. То есть, скажем так, маркером для того, чтобы понять, печка вышла в рабочий режим или нет, то есть у нас вермикулит очистится, да, весь получается? Да. Ну, вы сами поймете, мы к стеклу не сможем подойти ближе, чем на 1 метр. Скажи, пожалуйста, очень часто у людей такой момент, не могут растопить печку, нету тяги. Что это такое вообще? Это вот прямо, знаешь, такое вот современное панацея, особенно когда холодно становится. Расскажи вот про эти моменты, пожалуйста. Тут есть несколько вариантов решения этой проблемы, но обычно и самое распространенное – это вентиляция, то есть не хватает приточки в помещении. Как это исправить? Просто открывается либо окно при растопке, либо ставится система рекуперационная. То есть какой-то киф, клапан, да, да, вот клапаны, что создает разрежение. Что-то предусматривается дополнительно для притока воздуха. Сколько вот такая печка, ты не знаешь, что вот примерно такая употребляет в себя кислорода в час? Без понятия. 3-4 куба. Это я прочитал по инструкции. Это, конечно, шутки. В чем плюс большой вот таких современных модульных печей? Вот как на твой взгляд, почему люди к нам приходят с камином, за камином или с мыслями о камине, а уходят вот с такими современными печами? Расскажи. На мой взгляд, печи современного плана, они простые, лаконичные и подойдут почти под любой дизайн.
Они хорошо сочетаются в лофтовом стиле, в современном хай-тек стиле. В классическом стиле я бы сомневался, то есть именно эта печь, я ее не вижу, да, в классике, но есть именно печь-камины, которые могут подойти под этот стиль. В принципе, у нас вот здесь стиль такой барнхаус, такой минималистичный, и эта печь идеально вот под этот стиль вообще подходит. Да, вот мы сейчас привезли стекло. Зачем нужно вот это красивое стекло? Вот объясни. Так, ну, стекло, я думаю, все знают, для чего оно нужно. То есть у печи есть правила установки, да, инструкция по эксплуатации. И обязательно перед печью 30-40 сантиметров ну, от стекла снизу должно быть не горючее пространство. У нас здесь здесь у нас паркет. Да, у нас здесь обязательно нужно что-то положить перед печью, чтобы выпадающие угли при случайном там, подбрасывании неловком, и чтобы они не повредили наш пол. То есть печь снизу не греется, это сделано только для того, чтобы оберечь от повреждений пола. Расскажи, пожалуйста, чем принципиально металлические печки такого формата отличаются от чугунных? Металлические эти печи, чем они отличаются? Ну, во-первых, внешний вид, это как бы первое, на что глаза падают. В принципе, есть и чугунные современные печи конвекционные, тоже с вермикулитовой камерой, но в основном чугунные все печи, они простые, у них есть двойная чугунная стенка, и как бы внутренняя камера, она обычно не набирает той температуры, при которой можно увидеть магию огня и чистое горение. То есть чугунные печи такого не дадут. Вот, допустим, мы сейчас очень часто продаем Astef R1 или вот К2, и многие люди приходят за какими-то чугунными небольшими печами, да, которые в среднем стоят там, на 50-60 тысяч дороже, но к этим печкам за счет того, что они чугунные, вот эти чугунные двойные стенки, очень сильно нагревается задняя стенка, да, и нужно делать противопожарное основание какое-то, что тоже влечет за собой дополнительные траты, и в сумме, то есть чугунная печка плюс противопожарная стенка позволяет сразу взять просто хорошую металлическую печку. В чем плюсы, в чем минусы вот таких вот конструкций, как ты считаешь? Я вот вижу стекло. Допустим, то есть на полукруглых печках, на полукруглых, если гнутые стекла, полукруглые, да, вот если стекло у нас разбивается, да, по каким-то причинам, что тогда делать? Расскажи, пожалуйста. Грустить, страдать и надеяться, что его привезут. Кто-нибудь вам его привезет, если это проблема? Это полукруглые стекла, это большая проблема. Они производятся только за границей, и не так просто их привезти. То есть, если у вас разбилось стекло на райсе, и тем более, если у нас этот производитель ушел с рынка, у нас как бы никаких гарантийных обязательств он уже здесь не осуществляет, то тут уже будет решать вопрос та компания, которая продала этот прибор, и на ее ответственности будет лежать вот этот груз, что нужно будет клиенту. А что входит в гарантию, что не распространяется на гарантию при покупке отопительного прибора? Расскажи, пожалуйста. Изначально, даже если райс бы и не ушел, да, если бы он здесь остался, то стекло не входит в гарантийные обязательства. Это керамическое стекло, которое у него есть свой срок службы, 5000 часов. Поэтому тут без вариантов, да, если оно разбивается, то в любом случае надо его заказывать и платить. То есть я правильно понимаю, что деньги. Вот даже если у нас гарантия на печку, да, вот очень часто сейчас все производители дают гарантию на печку, на камин, на отопительный прибор, но гарантия не распространяется, я так правильно, на стекла, на его футировку, шнуры и другие съемные элементы. То есть гарантия по факту на любой прибор распространяется только непосредственно на сам каркас. Ну, непосредственно от прогорания. То есть, от прогорания, производитель обязуется, что его печь в течение определенного срока гарантийного она не прогорит. Друзья, это очень важный момент. При покупке и при эксплуатации вы должны всегда понимать, все, что шнуры, стекла, футировка, она не входит в гарантийные обязательства производителя, и в случае выхода из строя это покупается всегда отдельно. Что ты тут скажешь про дымоход? Вообще, почему мы так часто ставим вот эти дымоходы? Чем они тебе так нравятся? Здесь мы использовали наш любимый дымоход Шидель Периметр. Он здесь у нас в исполнении черном, бывает еще серый. В чем плюс дымохода Шидель? Его можно устанавливать
прямо на непосредственно прибор. То есть у нас сэндвич идет с самого прибора. То есть почему? В сэндвич Шидель использует керамическое волокно, которое выдерживает очень высокие температуры, не спекается, не прогорает. И, в принципе, если прибор современный, типа Райса, краска на сэндвиче тоже остается целым. То есть Шидель не на все печи можно ставить как бы прямо сэндвичем как бы на патрубок. То есть печи, которые сильнее греются, у которых выше температура выходящих газов, и там мы уже проверяли, Шидель, краска вот эта термостойкая, которая снаружи, она не совсем термостойкая, она начинает кипеть и приходить в негодность. То есть не на все печи можно поставить, вот как вы видите здесь, дымоход. Приоткрою мне небольшой секрет, да, вот, то есть дымоходы очень сильно подорожали, да, за последний год, но нам они очень нравятся, поэтому мы разработали наши фирменные дымоходы. Давай немножко расскажем про них. Ну, я бы начал бы про них рассказывать, когда мы хотя бы один объект с ними сделаем, и тогда уже будет понимание и как бы опыт уже определенный по ним. Сейчас я ничего определенного и точного сказать по ним не могу, но мы делаем ставку на них как бюджетный сегмент, то есть как аналог Шиделя. Если нам нужен черный дымоход с керамическим волокном, это, опять же, можно тоже обратиться к нам, и мы вам его подберем. То есть, если мы говорим про современную печь и красивый дымоход, на сегодняшний день это может быть не обязательно Шидель. Очень часто нам задают вопрос, почему одна печка в нашем шоуруме похожего формата, высоты, диаметра, тоже с полукруглым стеклом, стоит, допустим, 150 тысяч, а другая стоит 500. Расскажи. Ну, во-первых, это бренд все-таки. То есть, если у вас вы смотрите на печь, которая стоит 500 000, и там какой-нибудь раскрученный бренд, типа Райса, типа Шмидта, Шпартерма, Контуры. То есть это известный всем бренд, который давно себя зарекомендовал на рынке, который все знают, который все любят. Это немаловажно, то есть бренд имеет значение. Второй нюанс, то есть не только бренд решает, есть все-таки отличия более дорогих печей от более дешевых. Если сравнивать Райс, допустим, вот эту модель с аналогичным отечественным вариантом Astaf R1, все-таки по дизайну он сильно проигрывает. По механизму открывания дверцы мне Райс максимально нравится. То есть сравнивать, если с Аставом. По ощущениям именно по ощущениям. То есть тяжести двери, ее примыкания, закрывания, открывания. То есть максимальное отличие. То есть ты предлагаешь к нам все равно приезжать в шоурум, для того, чтобы можно было вживую взять, потрогать. Только вот на ощущениях. На фотографии, на картинке вы это не увидите и не поймете. То же самое и топок, да, касается. Пока не подойдешь, не потрогаешь, как открывается Астав, как открывается Шпартерм, Шмидт, Брюнер, Хокстер. Мы для этого специально собрали всех производителей топок, печей постарались, которые есть на сегодняшний день у нас на рынке, для того, чтобы можно было вживую потрогать, пощупать именно вот эти моменты. То есть, когда она стоит не подключенная. Ну, вживую это совсем другая речь, и вживую можно все нюансы, вот, которые не видно на фотографии, просто вы их увидите и поймете, что в чем разница. То есть так на фотографии это сложно. Да, много времени протестировали и пришли к тому, что, конечно, если есть возможность приехать, потрогать, пощупать, затопить, да, то это всегда, во-первых, остается меньше вопросов, появляется больше ощущений и понимания, да, в какую сторону двигаться. Я вот знаю, ты сейчас тоже собираешься строить дом. Что ты себе поставишь, печку или камин? А если печь-камин, то какой? Я поставлю себе точно печь-камин, потому что камины мне вообще не нравятся. Я уже перегорел каминами. Уже это как-то это профессиональная деформация. Да, это вот профессиональная, наверное, деформация. Я себе поставил точно печь. Какую именно, пока не скажу. Это будет секрет. Ты нифига! Подписывайтесь, чтобы узнать, какая у Гоши будет печка. Друзья, пока мы сейчас обсуждали все эти моменты, скажи, пожалуйста, как вообще в печку, в каком сейчас она состоянии, зашла ли она в рабочий режим, что нам делать дальше? Ну, в принципе,
Можно понять по задней футировке, что температура в камере сгорания достаточная. И я думаю, можно уже прикрывать прибор. Покажешь, как она закрывается, как она регулируется? Да, все просто. Легким движением руки. Это мы сейчас открыли, да, с тобой приток воздуха? Да, приток воздуха сейчас. Сейчас мы дадим также активно поработать на первую протоку. Да, первую закладку полностью, пусть она по максимуму. уже Наберет, да, температуру, а на вторую мы уже с тобой сможем На вторую уже порегулировать, мы да, ее? поймем, как она И работает. насладиться магией огня. Мы заложили вторую протопку, прошло еще примерно минут 20. Георгий Михайлович, ну давай попробуем, порегулируем, посмотрим, как она горит. Что скажешь? Ну, так мы не увидим прямо на видео, как она реагирует на подачу. То есть она здесь плавно идет у нас. И срабатывает через какое-то время. А почему на каких-то печках быстро, да, происходит вот прямо вот это? А Сказать где-то- не могу, это особенность вот этих печей. То есть это надо спросить, наверное, у производителя этих печей, почему именно так это работает. Знаешь, звучит как шутка. То есть, ну, в принципе, вот он, этот режим максимальный. Максимального То подачи есть мы воздуха. видим, как интенсивно горит огонь, как работает вторичная подача воздуха. В принципе, горение чистое, и мое лицо очень сильно горит от этого. Тоже нагревается, да? То Я есть- поэтому разделся и принимаю солнечные процедуры. Давай, закрывай. Давайте попробуем полностью закрыть наш прибор. Она даже в полностью закрытом до конца кислород не перекрывает. Я правильно тебя понимаю? Потому что да. у простых моделей, если полностью закрываешь, да, вот, приток воздуха, они сразу начинают гаснуть. Да, это сделано не просто так. То есть производитель может сделать печь на 100% герметичную. Но были случаи, и есть видео подтверждение, что при полном закрытии и потом при открывании подачи печки тупо взрывались, и это заканчивалось плачевными историями. Поэтому производители это учитывают и, конечно же, знают, что это может повлечь. И, То есть ты хочешь сказать, что может произойти взрыв, да, в камере здесь? Да, то есть больше, чем на 80% перекрыть печь нереально. То есть, Нереально, да? Все равно, то есть всегда минимальный какой-то приток воздуха. Да, приток воздуха в любом случае в эти печи есть, это ваша безопасность. А еще хотел тебя спросить в последний момент касаемо притока воздуха, потому что бывает очень часто сейчас в домах в хороших, каркасных строят и делают приточно-вытяжные машины. И у нас зачастую, то есть даже в режиме камин, а камин работает наоборот, то есть холодный дымоход работает наоборот. Что в этих случаях делать? Что это В такое? этих случаях нужно обращаться в компанию, кто настраивала приточно-вытяжное оборудование, так как в качественном этом оборудовании есть режимы камина, когда больше насыщения воздуха приходит в помещение, и в этих режимах можно пользоваться камином. Но это не всегда помогает, так как не все машины могут это сделать, и вот это отрицательное давление, которое создается, его сложно перебить, проще открыть окно и спокойно затопить печь. То есть не всегда помогает. И еще вот мы с тобой затрагивали тему комплектующих. То есть по факту, я правильно тебя понимаю, что на данный момент с учетом сегодняшней обстановки и обстоятельств все-таки лучше всего выбирать отечественных производителей, которые держат вот эти запасные части всегда в наличии в России. Конечно. Да, это вот важный Да. момент, на который стоит Да. обращать внимание. Это, получается, Астов, наш отечественный хороший производитель, за которого не стыдно. И некоторые импортные производители, которые остались с нами, с которыми мы работаем, это Дефра, Шпартерм, Шмидт и так далее и тому подобное. То есть если импортные, нам нужно будет ждать определенное время, чтобы какие-то детали заменить, то если мы берем Астов, отечественный прибор, то есть там в течение недели это все можно заменить. без Очень проблем. важный момент, который нужно учитывать при выборе отопительного прибора. А мы благодарим за просмотр, мы с вами прощаемся, до новых встреч, всего хорошего. Пока. Пока-пока.